Правительственная зона под контролем военных. Тяжелая техника зашла в столицу. Территория взята под контроль. Город перешел в режим карантина. Первые лица под полной защитой. Делегации на месте. Представители Ирана и США в Исламабаде. Трамп готовится к провалу переговоров. Полное перевооружение. Военные США устроили бунт. Первые заявления и обвинения в адрес Пентагона. Министерство войны обвинили во лжи и в сокрытии причин тяжелых потерь Америки. Украина нанесла удар по технике Ирана. Боевая операция ВСУ против сил КСИР. Путин хочет остановить войну. На Банковой признали желание Кремля покончить с боевыми действиями. Муки совести. Украинцы обсуждают заявление Буданова об уклонистах. Как смотреть в глаза соседям и собственным детям после завершения войны, если ты не воевал? Предать Путина и перейти на сторону Зеленского, штурм и прорыв в тыл, уничтожение правительственного здания и силовиков и легкий способ заработать сотни долларов. Об этом и не только, досмотрите. Друзья, всем привет! Это «Время Прядко». Коротко, четко и по делу о том, о чем говорят в мире. Спасибо вам за поддержку, и я начинаю. Предпоследний бой за власть. Накануне в Будапеште прошел большой бесплатный концерт в знак протеста против премьер-министра Венгрии Орбана. На мероприятие пришли тысячи венгров, преимущественно молодежь. Как сообщают СМИ, за спинами у музыкантов был огромный экран, на котором периодически показывали антиорбановские коллажи, в частности, как Орбан целуется с Путиным. Тем временем венгерский премьер выступал перед своим электоратом в городе Секеш-Вехервар. Ключевая тема предвыборной кампании неизменна – Украина. Посыл Киеву – не победить в войне с Москвой и не стать частью НАТО и ЕС. Роль Украины, говорит Орбан, это буферная зона. Украина, на мой взгляд, уже проиграла войну, просто еще не признала этого. Россия продает ресурсы по всему миру, кроме Европы. План изоляции России не сработал. Ни в Европе, ни в Азии. Это была изначально ошибочная стратегия. Но поражение Украины – это мир? Не знаю. Главное — это закончить войну. Вернуться к нормальной жизни, торговать с Россией, покупать энергию, создать европейскую систему безопасности с участием России и при гарантиях США. Это наш интерес. Кто победит, нас не волнует. Я не болею ни за кого, только за нас. Украина теряет молодежь. После открытия границ для мужчин до 23 лет из Украины в Европу выехало около 400 тысяч молодых украинцев. Об этом в интервью Forbes заявил глава Минсоцполитики Улютин. Министр ссылается на статистику европейских партнеров и предполагает, что такое количество мужчин-беженцев, вероятно, вызывает беспокойство у стран ЕС. При этом в ведомстве рассчитывают, что после завершения войны около 2 миллионов украинских граждан вернутся домой. Главный ключ к возвращению, говорит Улютин, это безопасность. Выдворять украинских мужчин из ЕС никто не собирается, уверяет министр. Также Брюссель и Киев сейчас думают, что делать с украинскими беженцами в следующем году, когда временная защита закончится. Сейчас идет дискуссия в другом формате. В первом квартале следующего года заканчивается временная защита. Общаемся по поводу решений, которые страны будут принимать на национальном уровне по продолжению защиты и легального пребывания украинцев, вроде уже действующей в Польше модели. Тем временем украинцы обсуждают заявление главы Офиса президента Буданова. После окончания войны вернувшиеся ветераны начнут задавать очень жесткие вопросы тем, кто всю войну прятался от службы, сказал Буданов в интервью украинским СМИ. И отвечать на эти вопросы будет крайне тяжело. Цитирую. Просто быть уклонистом и с позором потом жить и думать, что же ты будешь говорить своему соседу, что ты будешь говорить официально. Это такое... У нас люди этого мало боятся, но что ты скажешь своим детям, своему соседу, который вернется и просто будет говорить: «Ну ты кто? Кто ты после этого?» Путин хочет остановить войну. Заявление о готовности Кремля к такому сценарию сделали не в Москве, а в Киеве. И также глава офиса Зеленского, бывший глава ГУР Кирилл Буданов. Он уверяет, что, далее цитата, «все понимают, что войну нужно закончить. Именно поэтому они ведут переговоры». Конец цитаты. На Банковой говорят, Украина и Россия могут быть близки к сделке, и это не займет много времени. Bloomberg напоминает, что Москва и Киев держатся за максимальные требования и не готовы уступать по ключевым вопросам. Россия требует новых территориальных уступок, Украина – остановки по линии фронта и гарантий безопасности от США. Сам же Буданов уверен, Украина и Россия постепенно будут сближаться в поиске компромисса. И сейчас есть прогресс на пути к мирному соглашению. А поэтому и разрешение этой войны, то есть ее финал, может уже скоро определиться.
По его словам, у России есть явный стимул достичь соглашения. В отличие от нас, они тратят свои собственные деньги, сказал Буданов. Это огромные суммы, уже в триллионах. При этом он отказался говорить, как может выглядеть возможный компромисс по территориальному вопросу, самому сложному камню преткновения на переговорах. Окончательное решение еще не принято, сказал он. Но в принципе сейчас все четко понимают пределы допустимого. Это огромный прогресс. Военная техника зашла в столицу. Пакистанская армия взяла под контроль безопасность в Red Zone. Это центральная правительственная зона, где расположены иностранные министерства, парламент, посольство, а также Serena Hotel. Основное место, где пройдут переговоры между США и Ираном при посредничестве Пакистана. Контроль над красной зоной официально передан военным. Столица перешла в режим карантина еще за сутки до начала диалога. Дороги заблокированы грузовыми контейнерами, колючей проволокой и чекпоинтами. Движение частного транспорта сильно ограничено или запрещено. Трамп при этом перед началом переговоров заявил: Америка перевооружается, и если эти переговоры будут сорваны и Белый дом не получит сделку, будет открыт огонь. Это он сказал вечером 10 апреля в интервью New York Post. Цитирую. «У нас сейчас своего рода перезапуск. Мы загружаем корабли лучшими боеприпасами, лучшим оружием из когда-либо созданных, даже лучше, чем то, что мы использовали ранее и когда мы их полностью уничтожили», — сказал он. В своих соцсетях он продолжил и вспомнил любимое про карты. Говорит, у иранцев нет козырей, кроме краткосрочного шантажа Ормузским проливом. Иран выставил свои условия. В прессе накануне появлялись информация, что представители Тегерана могут вообще не явиться на переговоры, пока США не выполнят требования. Цитирую. Два из условий, взаимно согласованных сторонами, до сих пор не были реализованы: прекращение огня в Ливане и освобождение заблокированных активов Ирана до начала переговоров. Эти два условия должны быть выполнены до начала переговоров. Премьер-министр Пакистана при этом заявлял, что переговоры состоятся. Отдельные мониторинговые каналы вечером 10 апреля сообщали о вылете спецрейсов из Ирана в Исламабад, вероятно, с переговорной группой, и вскоре Тегеран официально подтвердил: делегация прибыла в столицу Пакистана. Западная пресса пишет: мир с тревогой ждет, смогут ли переговоры США и Ирана принести результат. Жизни миллионов людей на Ближнем Востоке и судьба мировой экономики будут зависеть от исхода этих переговоров, уточняет CNN. В то же время внимание в последние дни было приковано и к событиям в Ливане, по которому бил Израиль. Бейрут обвинил Иерусалим в мощном ударе и убийстве 13 силовиков, в частности сотрудников государственных сил безопасности. Было уничтожено правительственное здание в южном городе Набатие. Армия Израиля уверяет, что била по объектам Хизбаллы. По данным Цахал, за 1 минуту были поражены около 100 целей, включая командные центры и военную инфраструктуру, и ликвидировано более 180 боевиков. При этом подсчет продолжается, говорится в заявлении. Военные США устроили бунт, пока информационный. Они впервые громко заговорили и обвинили военное командование во лжи. Выжившие солдаты после удара Ирана по американской базе в Кувейте говорят, что официальное описание событий не соответствует реальности. Министр войны Хексет утверждал, что иранский дрон якобы проскочил через защиту укрепленного объекта, как единичный сбой в системе обороны. Однако сами военные говорят обратное. Никакой серьезной защиты не было, а объект фактически не был укреплен против атак с воздуха. По их словам, дрон не прорвался, а просто ударил по уязвимой цели, которая не имела систем противодействия. Речь идет о событиях 1 марта, когда на базе США погибло 6 американцев, 2 десятка были ранены. В интервью CBS News американские военные заявили, что их подразделения заранее разместили в зоне, которая считалась потенциальной целью, несмотря на риски. Выжившие настаивают, что признание этих ошибок критично, иначе подобные трагедии могут повториться. Одно из самых тяжелых для меня — это то, что я знаю. Мы вывезли не всех, поэтому я знаю, что на данный момент там все еще остаются солдаты, которых еще не опознали и не эвакуировали, сказал один из выживших, вспоминая напряженные минуты по пути в больницу, прежде чем другие команды извлекли оставшихся погибших. Украина нанесла удар по технике Ирана. ВСУ вступили в бой с силами КСИР. Речь
не о наземной операции, а о боевой по отражению воздушного штурма. Об этом заявил Зеленский, впервые признав, что украинские военные сбивали иранские дроны «Шахед» на Ближнем Востоке. Об этом пишет Associated Press. И речь шла не об учениях, Украина участвовала в реальных боевых операциях за рубежом. Для этого использовались собственные дроны-перехватчики, говорится в публикации. Операции проходили сразу в нескольких странах, куда Киев направил сотни специалистов для усиления ПВО. Взамен Украина получает оружие, топливо и финансовую поддержку, фактически экспортируя свою военную экспертизу, пишет издание. Украина участвовала в этих оборонительных операциях до того, как на этой неделе было достигнуто предварительное перемирие на Ближнем Востоке между Ираном, США и Израилем. Зеленский не назвал конкретные страны, но сообщил, что украинский персонал работал в нескольких государствах региона, помогая укреплять их системы противовоздушной обороны. Ранее он заявлял, что в регион было направлено 228 украинских специалистов. Россия стягивает военную технику и живую силу на Покровское направление. ВС РФ продолжают продвигаться малыми группами. Войска не идут в лоб, они просачиваются двойками и тройками, проверяя оборону. О попытках инфильтрации сообщают в ВСУ. Военные говорят, что армия РФ прощупывает территорию и ищет пути для дальнейшего наступления. При этом признаки крупного удара пока не фиксируются. Накопление живой силы наблюдается, но сейчас они не применяют ее масштабно. Они хотят зайти как можно дальше, хотят как можно дальше прощупать территорию, посмотреть тропы, отметила начальница отделения коммуникации 117-й отдельной тяжелой механизированной бригады. И Россия и Украина заявляют о масштабных штурмах на всех направлениях. Все это происходило в преддверии пасхального перемирия. 10 апреля, фактически за сутки до его начала, Россия заявила и о прорыве границы, а также взятии под свой контроль 2 населенных пунктов. Одного в Донецкой области, а второго как раз на российско-украинском кордоне. Российскими войсками установлен контроль над населенным пунктом Миропольская Сумской области. В результате активных наступательных действий освобожден населенный пункт Деброво Донецкой Народной Республики. Отмечу, что Миропольская, согласно данным Дипстейта, не находится ни в серой зоне, ни в красной. Оно по-прежнему, по данным аналитиков, под полным контролем Украины. Россия готова задействовать свои ВВС против тех, кто попытается задержать российские танкеры в Балтийском море, и, соответственно, останавливать эти суда очень рискованно. Об этом заявил командующий ВМС Эстонии. Иво Варк уверен, Москва готова защищать экспорт нефти любыми средствами, включая силу. Именно поэтому любая попытка досмотра судов может привести к прямой эскалации с участием ВМФ и авиации России. В итоге в Эстонии говорят, что необходимо пересмотреть подход. Цитата. «Возможно, не стоит пытаться подниматься на борт каждого танкера, проходящего через нашу морскую зону вне территориальных вод, потому что это может привести к ненужной, скажем так, конфронтации или эскалации». Вот что еще сказал командующий ВМС Эстонии. Военное присутствие России здесь, в Финском заливе, стало гораздо более заметным. Если мы посмотрим на наши границы, обычно мы видим российские войска и их численность на нашей восточной границе. Я бы сказал, что если раньше у нас не было постоянного присутствия в Финском заливе, то теперь мы наблюдаем увеличение присутствия на море примерно на 200-300%. Предать Путина, перейти на сторону Зеленского и начать жизнь с чистого листа. С таким предложением к губернатору Белгородской области Гладкову обратился замкомандира легиона «Свобода России» Андронников. В легионе, отмечу, это подразделение, воюющее за Украину, заявляют, сейчас в России ходят разговоры об отставке Гладкова, на его место якобы готовят генерала Шуваева, нынешнего замглавы Иркутской области. Андроников говорит, режим Путина трещит по швам, репрессии уже пожирают даже своих, нестабильность нарастает с каждым днем, а поэтому лучший для Гладкова и, возможно, последний шанс спасти себя – это выйти на связь с легионом «Свобода России». Вячеслав Гладков неоднократно высказывался о том, что грамотно руководить областью ему мешают телеграм-каналы, в том числе и каналы Легиона. Поскольку телеграм в России уже почти полностью заблокирован, с этого боку опасность для губернатора сходит на нет. А мы, в свою очередь, предлагаем Вячеславу Владимировичу полную смену жизненного креда, а не просто смену работы.
Третий удар по верхушке Минобороны. В РФ продолжаются зачистки команды экс-министра обороны Шойгу. К 19 годам колонии строгого режима приговорили генерала Попова, экс-зама Шойгу. Военный суд Москвы признал его виновным во взятках, мошенничестве, служебном подлоге, превышении полномочий и даже незаконном хранении оружия. Попов вину не признал и слушал приговор сидя. По состоянию здоровья не смог встать, пишут российские СМИ. По версии следствия, генерал вместе с подельниками похитил более 30 миллионов рублей, которые выделили на развитие Федерального военно-патриотического парка. На украденные деньги подсудимый построил дачу, баню и гараж на участке своего сына. Попову также назначили штраф 85 миллионов рублей и запретили занимать должности на госслужбе на 7 лет и лишили звания генерала армии и госнаград. Это уже третий зам Шойгу, которого отправили в тюрьму после его снятия с поста министра обороны. Тем временем российские военкоры, оппозиционные издания и даже часть провластных блогеров открыто обсуждают: следующий удар может быть по самому Шойгу, который пока еще занимает кресло секретаря Совбеза. И напоследок о том, как очень легко, без коррупционных схем и прочей грязи можно заработать деньги. Надо отправиться в Китай на соревнования по сну. Главное условие конкурса, который проводится в это время в Шанхае, беспробудно спать не менее 24 часов. Как пишет издание Саху, основной приз необычного состязания – это 3000 юаней или $430. Китайцы ежегодно выстраиваются в очередь. В этом году было подано более 100 заявок на участие в конкурсе, отмечает издание. А спать все желающие будут на виду у организаторов, поскольку соревнование будет проходить на природе. Конкурс на самый продолжительный сон разбили на 2 тура. Это не только про деньги, говорят организаторы, а про осознанный сон и отдых, полноценное отключение от сети. Друзья, на этом все. Спасибо вам большое за поддержку. Как всегда, напомню, мне будет приятно, если вы поставите лайк под этим видео, оставите комментарий и сделаете репост. И до встречи уже завтра.